Была история еще такая, что мой дом граничит, то есть со школой, забор. То есть и мой отец, когда видит меня на воротах, он такой: Адлет, какого хуя ты стоишь на воротах? Я такой: все нормально, па, у нас все по очереди типа стоят. Блять, больше чтоб я не видел, что ты на воротах стоишь. Ты что, блядь, лох? Ты думаешь, бля, как это объяснить, что реально все стоят по очереди, типа. Ну и потом все. А у вас была хорошая площадка, где вы в баскет катали?